Но мы переходим к нашей постоянной рубрике «Чудово-трика». И сегодня первым номером нашей чудовой трики идет карикатура, которую нарисовали не в нашей стране, а нарисовали в Соединенных Штатах Америки. Давайте вместе с вами ее посмотрим. Это карикатура на нашу власть. Но все мы узнаем этого человека. Я для тех, кто не знает иностранный язык, скажу, что медиа -анополий. И слева, естественно, понятно, кто сидит. И вот независимые журналисты, они говорят, извините, пожалуйста, мне нужна, мне нужна больше, большая комната, больше места. То есть, видите, даже за рубежом уже это было цей, бы смешно, если бы не было грустно. дядька, что это намалював, я просто знаю ну... трохи больше про эту карикатуру. Вин был тут на Всесвитнем Конгрессе видавців, где были все события, когда какие-то люди... Він, він а, нет, нет, а, я скажу а, больше, неизвестные да, люди, которые не знают английского языка. Так. Потому что они сказали, мы не знали, что там. Хорошо, переходим дальше. Второе, это все мы помним, и мы говорили о том, что в Ялте был была встреча, наш президент там был. И давайте посмотрим, как Как ехали кортежи по ялтинським дорогам? Видите, сами давайте посмотрим. Черговий прояв поваги да, до да. власного народу. От їде машина, собственно. Як ця людина повернулася від зіткнути, это ще не найстрашне. Вот Просто по встречке. Ви таке вичте, що вони свідомо провокували ДТП. Я, я не знаю, честно говоря, для меня это ужасно. И слава богу, что закончилось все хорошо. Потому что ну, действительно это лоп, хозяева лоп, лоп. жизни. Да, да. Люди, которые... Как же, у нас же сказал же наш премьер. Все надолго. мы помним, что правила дорожного движения, они для всех, кроме президента и премьер-министра. Ну, видимо, и законы. Также двигаемся дальше. Третий номер нашей чудовой трики. Это гражданин Блиадзе, член партии регионов. Директор. Да, да, да. Директор рынка на Луганщине. К нему пришла журналистка, задала совершенно невинный вопрос, почему на рынке демонтируют молочные ряды, по-моему. Давайте посмотрим, как этот интеллигентный человек ответил журналистке женщине. Какое вы имеете право ко мне предметы? как я завтра все снесу, к чертовой матери буду строиться, я что, перед тобой должен отчитаться? Кто а вы такие? Кто вы такие, вы скажите? На... Мы журналисты. журналисты. Ну и дальше что? мы реагируем ну, на что, да что ты журналист? Вы обнаглели вообще у этой твари? Девочки. Ну, это, да, вот этого вот психического вы? больного, который у вас там жили, где его батку оторву нахуй. Скотина, конченая уже. Все, я вам сказал, Вы там что-нибудь? Я, я, я не хочу. что-нибудь? Я не хочу этого. Вы не будете, я туда в голос <головерство> отрубаю. Значит, гражданин Блиадзе, пожалуйста, пойдите к гражданину Мельнику, и вместе с ним поговорите в таком же тоне. Объясните ему что-нибудь. Что же вы на девушку-то кричите? Что же вы делаете? Вы же мужчина, наверное, по паспорту, как минимум. Да, насправді, пригадаю, это была пресс-конференция, на которой президент Янукович сказал Мустафе ему и я вам не знаю. Я вам назад. Ну, вот. Насправді, это такая модификация, возможно, больше... Глядя при... на это... При... Друзья мои, время такое? нас поджимает, поэтому давайте подводить итоги.